Что вы еще умеете? Поставить ее. Ничего не знаю. Покажите, как вы летаете. Вставайте, чтобы лучше было видно. Готово? Один раз. Вот так и стой. Просто ноги снимай здесь. Это не будет видно. Вставай, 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 чтобы было лучше видно. Не улететь. А как вас зовут? Сергей Листопад. Ну там на Что еще ютубе. можно сказать? Счастья тебе, удачи, береги себя и люби себя. Это главное в этой жизни, любовь к себе. Будешь любить себя, тебя полюбят все. 10 тысяч метров над землей. Видео. Сергей улыбается. Спасибо.